У слов'янську обрано нового заступника міського голови посаду отримав 22-річний радник губернатора області з економічних питань Ярослав Сикірош. У кворумі з 34 депутатів знайшлось лише три народних обранці, які утримались від підтримки призначення. Мені возлагає міський совет, непосередньо направлення економічка і частина гуманітарного блока. В первую очередь, и какую цель перед собой ставлю, это создание социально-экономического проекта развития города в первую очередь. Налаживание коммуникации и диалога между облгосадминистрацией, городским исполковым городским депутатским корпусом, да, Киевом напрямую, да, и решение тех проблем, которые были накоплены за время оккупации, тех проблем, которые, скажем так, мы получили от предшественников, да, и их оперативное решение. То, что мы сейчас можем будет в наших силах, это совместно с губернатором Донецкой области Ехтенко Александрович это с администрацией президента, кабинета министров, профильными министерствами. Будем налаживать, учить, помогать, содействовать в том, чтобы люди говорили, да, и они были услышаны чтобы была реальная работа, а не декоративные какие-то намерения, которые декларируют очень часто многие деятели, и общественные, и государственные, и чиновники, и так далее. Я сам по себе не чиновник, да. Я в первую очередь человек, который видит проблемы, скажем так, с позиции прохожего, да. И эти проблемы нужно решать. И людям, в принципе, не важно, каким образом они будут решаться, главное, что они должны быть решены. Среди прочих проблем была озвучена ситуация городского водоканала. Есть ли реальный путь? либо снижение ставок, либо остановки ставок на предыдущем курсе доллара, либо реструктуризация долга водоканала. Смотрите, единственный, единственный выход – это обращение к профильному министерству, это проведение реконструктуризации долга. Мы должны его либо хотя бы субсидировать, разбить на определенные части, либо же за счет государственного бюджета обратиться и его погасить. На недостатність досвіду кандидата під час обговорення кандидатуры звернула увагу і громадськість. У меня вопрос такой по А кадры не возражают? Точно? Там препятствий никаких нет, да? А вы кто, Представьте, пожалуйста. Игорь Иванович, А что человек знает об этом? Если вы сомневаетесь в моей конференции, то ваше право. Хорошо, что я вас услышал. Почему? Еще какие-то вопросы будут? Для того, для того, щоб комунікацію між славянська або судністрації центральним організм до слова сказати не менш емоційною була перша реакція на призначення нового заступника і у депутатів слов міськради, які на спільній комісії днем раніше також задавали чимало питань. Втім, їх емоції вгамувала неофіційна бесіда із секретарем міськради Олегом Зонтовим, яка відбулася вранці перед сесійним засіданням. Я можу мнення що на комісії хотел того, что все-таки прелегативо назначение замок это ваш, вам нести за нее ответственность. Мы со своей стороны городской совет. Несмотря на то, что вы ну, не, не прямым образом выбраны там, да, исполняющие обязанности мэра, а с нашей помощью несем такую же ответственность. Но все же хочу напомнить, что уже 100 дней, как вы у власти, с 17, с 13 ноября, я думаю, что, наверное, пришло не, ну, как бы, время, и отчитаться, как-то периоды работы, признать, как бы, время, и так далее. Поэтому я считаю, что кредиту поддержать необходимо, исходя из того, что партнер. Ну и ответственность за эти кадры назначения нести должны именно. Отже, четвертим заступником слов'янського міського голови стає Ярослав Сикірож, координатор люстраційного комітету Донецької області із вищою освітою з управління організаціями міського господарства Харківського університету імені Бекетова, колишній механік ТОВ Донбас який доріс до заступника генерального директора машинобудівного заводу ТОВ «Донснаптехсервіс». і всього цього безпартійний та несудимий Ярослав Васильович досяг до 22 років. Нужно належива діалог конструктивный рабочий формат с администрации совместно с ними на партнерских основаниях, для чего я, в принципе, сюда и делегирован губернатором, для того, чтобы был диалог. Для того, чтобы Одна работа. из формулировок, которая озвучала, вы станете своеобразным ключиком в кабинет губернатора. Ну, Но... есть, есть надежда на то, что появятся финансы в городе, благодаря вам. Смотрите, очень многие депутаты и общественные деятели как бы озвучивают тот момент, что я как советник губернатора по особым поручениям, скажем так, определенные моменты. Да, это все, конечно, Конечно же есть, да, действительно. Для меня сейчас проблемы города будут на первом месте. И то, что я их буду озвучивать губернатору в порядке рабочим, непосредственно как советник губернатора, да, и как непосредственно представитель громады, да, и это в 100%. Для меня самая основная цель сейчас, чтобы бюджет города, чтобы он имел место быть понимаете? Будут ли вам делегированы полномочия распоряжаться финансовыми вопросами и право первой подписи? Я вам скажу так, что на данный момент я не могу говорить от лица депутатов. Депутатский корпус принял решение. Данная должность, которую, скажем так, сегодня меня обличили, да, она закреплена в профильном законе, и также там определены определенные полномочия. Что же будет, скажем так, по распределению, да, это уже будет вопрос и компетенции депутатского корпуса, как представителей громады, как и их избранники непосредственно, да. Для меня сейчас основная цель, основная цель, чтобы город сейчас начал потихоньку, потихоньку реанимироваться. Первое, что мы должны сделать, это сделать акцент на малый и средний бизнес. Мы должны его стимулировать, мы должны ему помогать, мы должны на данный момент перед правительством, перед кабинетом министров, перед администрации стимулировать основную основную позицию того, что лоббизм должен быть лоббизм защитой его интересов, потому что только они формируют в большей степени также бюджет за счет налогов города. Один из самых распространенных вчера вопросов, который звучал, не могу его не задать. Вы родственник Кихтенко? Нет, я не родственник Кихтенко. Я вообще-то ваш земля... Мляк, я родився в місті Макіївка, Донецької області. От, родственником Камкитенка не являюсь в принципі, да, он сам родом із Харкова, з Харківської області, да Багадуха город. стекуроду. Я з ним просто работаю. Згідно правил працевлаштування на аналогічні посади, затвердженого кандидата чекатиме ще кілька перевірок, але скоріш за все вони будуть носити символічний характер. Всіх влаштувало, що відповідальність за дії новопризначеного посадовця привселюдно погодився на себе взяти, діючий секретар міськради. Десловенская Олег Зонтов.